Ну, я привел пример последний, что вот позавчера нам прислали с офиса господина Дьякова, в принципе, бумаги. Практически, если мы согласимся с ними, то Гагаузии как такового нет. Нас приравнивает к обыкновенному району, что Гагаузия просто наблюдает, как делается. И наши полномочия, как всех административных единиц второго уровня. А второго уровня все районные единицы, то получается, что у любой примарии Камрата Кишинева, допустим, больше полномочий будет, чем у Гагаузии Народного собрания. Мы, конечно, с этим не согласимся. И если вот так, я считаю, что это не глупые люди, которые присылают, Кишинев, Дьяков и другие, они отнюдь не глупые люди. Они отлично осознают, что они делают. То они, в принципе, пытаются подливать бензин в тлеющий костер. И если это так будет, мы же не будем молчать.